Це програма план на завтра. Мене звуть Анастасія Рінгіс. Сьогодні у мене в гостях голова проєктного офісу реформ в Міністерстві оборони. Людина, яка прийшла до Міністерства з бізнесу, людина, яка була волонтером, і зараз е фактично відповідає за реалізацію змін в Міністерстві оборони. Вітаю. Андрій, ваш проєктний офіс це продовження проєкту волонтерського десанту, який розпочався рік тому. Чи якась інша структура, яка зараз будут втельвать реформы? Проектный офис — это консультативный орган при Министерстве обороны, созданный приказом министра обороны в середине августа этого года, хотя фактически он уже работает с апреля этого года. И его основная задача — это координировать реформы и инициировать координировать реформы Министерства обороны и вообще в вооруженных силах. То есть, если реформы будут действовать, то вы отвечаете за это. скажем так, реализация, да, реализация реформ вообще, это как бы в этом все участвуют. То есть мы не, мы, мы, наша задача их координировать, правильно структурировать, каким образом они должны реализовываться, находить правильные, так сказать, схемы, каким образом, скажем так, строить вот эти все проекты. И дальше, соответственно, сотрудничать со всеми. со всіми департаментами міністерства і вооружованими силами для того, щоб ані звучальні минулого року міністерство оборони відкрило свої двері для волонтерського десанту. Да. Це були люди, які прийшли з волонтер були з волонтерським досвідом, і фактично не військові почали займатися такими системними змінами. Зараз є проектний офіс. Mm -hmm. Я, який зв'язок між цими двома проектами? Я знаю, що волонтерський десант вже об'явлено закритим. Mm -hmm. Як ви координуєтесь? Не, ну, во-первых, когда все это началось, это вообще действительно уникальное историческое событие. Вообще создание волонтерского десанта. Вообще все волонтерское движение в Украине вот во время войны, да, это уникальное историческое событие, не имеющее аналогов в современной истории. Такого раньше не было никогда. И поэтому очень тяжело, допустим, понимать это некоторым людям, и очень тяжело это понимать нашим зарубежным партнерам, например, даже. Потому что у них нечем они не, не с чем провести аналогию. Такого действительно раньше не было. То есть люди вдруг собрались там, десятки тысяч людей, и стали своими деньгами помогать для того, ну, помогать армии для того, чтобы она выдержала вот эти все испытания. Вот. А испытания были, ну, вы знаете, это было просто очень серьезно. Это было на наших учах. Конечно. И э, э, потом, соответственно, многие из них начали говорить очень простые вещи. Говорить о том, что подождите, а вот мы пока там соберем миллион гривен, там радуемся, да, ура. А в это время министерство неэффективно потратит там 10 или 20 или 30 в, это, в этот же день. Э, давайте мы будем участвовать в том, чтобы системные изменения проводить. И волонтеры отправили, так сказать, вот этот десант, собственно говоря, в министерство для того, чтобы инициировать вот эти изменения. Все это было очень хорошо. И э, это можно даже сказать так, что это был какой-то непосредственный э, гражданский контроль над вооруженными силами. Вы знаете, есть такая концепция гражданского контроля над вооруженными силами. Но она, вот это вот ее буквальное применение. То есть народ, условно говоря, отправил своих представителей вооруженные силы, для того, чтобы они там разобрались и посмотрели, как их можно сделать более эффективными. Причем э, тут надо понимать, что мы не, э, ну, волонтеры, когда пришли в министерство, они не спрашивали, говорили, а вот разрешите нам там что-то делать. Они пришли и сказали, мы как представители населения, мы, нам не нравится то, что армия так плохо одета, обута и так далее и тому подобное. Угу. Нагодовно. Да. И давайте мы будем что-то по этому поводу делать. Хотите вы этого или нет? Исти... Ра... Очень хорошо то, что поддержало руководство, министр, президент, дали полномочия и пошли проекты. От откак етабила Тепер... Волонтери пропрацювали да. рік, да. але є дуже багато критики. Чому з'явилася критика дій? Наприклад, ну кажуть, що не всі ті стандарти, які зараз програмуються в міністерстві волонтерами, не все це доходить до фронту. це правда дійсно проблем, є, і причому ще багато. За огромное количество на самом деле. И там еще работать и работать. То есть мы ни в коем случае никто не говорит а о том, это что ключевые все... Ключевые проекты, какие здесь не было волонтеры. Ну, во-первых, это разработка формы. Во-вторых, это внедрение, или я не буду, это не по степени важности, электронные торги. Это сэкономили уже под 200 миллионов гривен только на электронных торгах. Это проекты в сфере здравоохранения. Это вот эксперимент по питанию, который мы надеемся будет в следующем году реализован на большей части как бы, вооруженных сил. А, вообще, в принципе, в, основу, ну, в основном все проекты нашли в материально-техническом снабжении. Сейчас, вот, в конце этого месяца, мы стартуем проект по учету э, вещевого имущества на складах. Вот, да, вот, например, То, -то Я сейчас все объясню, просто чтобы было понимание. Все склады сейчас в бумажной форме. Все. Ну, практически. И э, вот как можно вообще проводить аналитику какую-то там? Она при планирование, там, учет, отчетность, там, в том числе финансовую да, и так далее, если у вас все склады в бумажной форме. То есть вы там раз в квартал, в лучшем случае, или раз в полгода проводите инвентаризацию. То есть прозрачности нету и не может быть. То есть это, ну, это уже как бы 19 век. Поэтому, конечно, это очень важно сейчас автоматизировать их. Но складов там тысячи на самом деле, и количество позиций на них там сотни тысяч. Соответственно, вот это все нужно перевести в электронную форму. Это один из наших проектов. Работаем по вещевому, и отдельно у нас проект по медицинскому, потому что с медициной такая же ситуация. Например, происходит какая-то ну, ситуация, когда нужно большое количество препаратов, а четкое понимание на каком складе где она находится и сколько их нету, потому что все, все в бумажной форме, пока все соберется, может уже и, и, и не надо. Поэтому для того, чтобы иметь вот такое вот постоянное видение, делается автоматизация. Я хотела спросить, большинство волонтеров, которые пришли к тому в Министерство обороны, уже звельнилось. Почему? Ну, во-первых, потому что они пришли как волонтеры. Многие из них работали бесплатно, и большинство на самом деле. Человек не может бесплатно работать год, допустим, или, ну, некоторые люди не могут, да, и многие, на самом деле. Во-вторых, это невероятно стрессовая работа была. Невероятно. То есть количество стресса просто, ну, даже очень сложно себе представить. А постоянно там были саботаж, было и нежелание сотрудничать, были однозначное противодействие со стороны людей, которые, скажем так, мы ломали их коррупционные схемы и так далее. То есть мы очень часто шутили, говорили о том, что у нас там второй фронт, на самом деле. И это так и есть. Потому что у нас, наши враги ⁇ это коррупция, наши враги ⁇ это непрофессионализм, так сказать, нежелание менять и так далее. И с этим боремся ну, каждый день по 12 часов в сутки. Слушайте, Давид Рахамяк, координатор да. проекта да, волонтерского да. десанта, он сказал, что собирались до такого через его фонд ⁇ Народный проект ⁇ Ну да, было такое. И, на ну, поддержку во на, на родин волонтеров, которые работали в Министерстве Некоторым. обороны. Некоторым, да, действительно такой проект был. Сейчас он закрылся, но сейчас проектный офис мы тоже финансируем а, с помощью благотворительного фонда, который аудил, аудирует международная аудиторская компания а, PwC, одна из крупнейших в мире. А, и как бы мы поддерживаем наших а, специалистов. Мы их не называем уже волонтерами, потому что очень многие люди, которые в проектном офисе, они не, волон, они не были волонтерами раньше, они пришли уже как специалисты. То есть мы а на них смотрим как на специалистов из, гражданской сред... ну, из гражданского общества. То есть они вот как бы как гражданские специалисты по... По тім іншим направленням ви бізнесмен. Ви побудували дуже цікаву компанію, яка займається розробкою нафтових вишик в стрию? Вашу продукцію купує вона продається по всьому світу. Ви чомусь вирішили відкласти свої бізнес-проекти та піти в Міністерство оборони. Ну, я думаю, що багатьом буде це дивно почути. Яка була у вас мотивація? І... ну, расскажите свою волонтерскую историю. Ну, ситуация, почему, вопрос достаточно понятный. У нас была совершенно очевидная э, угроза существования страны год назад и полтора года назад. И любые бизнес-проекты, если как бы ну, страны не было бы теоретически, да, то это все, то есть дальше не о чем говорить. Поэтому Слушайте, конечно, но ваша компания занималась глобальными проектами насколько ну, я у нас предприятие в Украине, у нас все практически все сотрудники они из Украины, поэтому вопросов тут нет. Мы все патриоты, мы все очень активно участвовали в волонтерской деятельности. А наш завод производил и решетки для бронетранспортеров, и печки для для обогрева. Разработали там очень интересные новые дизайны этих печек. И, и вот, эти, вот это все мы поставляли на фронт, мы открыли там небольшую такую бригаду, отправили, вот, которая устанавливала э, все это. И дальше, и дальше мы очень активно смотрели на то, что там происходит. И когда я увидел движение, которое вот уже идет в Министерство обороны, естественно, было интересно посмотреть, как, как, как там. Я познакомился с Юрием Гусевым, это было как раз год назад. Це... Это заместитель, заместитель, заместитель. Да, это заместитель министра обороны. Сейчас. Тогда он был директор департамента. И он пригласил, говорит, давай. Но я смотрел еще полгода, я при, присматривался, и потом вот пришел и стал помогать. Вопрос в том, что э, вопрос в том, что как бы вот, э, количество людей, которых мы привлекаем сейчас, э, оно будет только расти, а, потому что количество проектов, которые мы должны реализовать, оно на данный момент это, это где-то я не знаю, может, одна десятая от того, что действительно нужно сделать. И э, для этого нужен системный подход. Для этого надо люди, которые разбираются в тех или иных вещах. И уже реализовали да. какие-то великие проекты. У меня, у меня Например, был опыт трансформации из завода из, из старой советской системы в ту, которая западная. Причем это был старый разваливающийся завод, в котором было и воровство, и алкоголизм, и, и все остальное. И отсутствовала нормальная система качества, нормальные какие-либо процессы. И у нас была задача через два года, э, чтобы наша продукция поставлялась по всему миру. Звучало это как абсолютная утопия. Масса народу говорила о том, что это не Возможно, никогда этого не произойдет. Через два года это стало возможным, и он с тех пор, поставляли мы установки на пять континентов планеты. То, кто вы знаете, а я может быть, да. формула успеха. Тут, тут вопрос не в тут вопрос не в успехе, тут вопрос очень важный, вопрос в том, как управлять изменениями. То есть каким образом организовать так, чтобы вот из, этой, из этого состояния мы переходим вот в это состояние. Вот мне показалось, что этот опыт был бы полезный в Министерстве обороны, с учетом вот ситуации да, с проектами, реформами и так далее. Ну и получается, что мы применяем очень много, на самом деле, принципов, которые применяются в коммерческом мире. То, то есть, с бизнесом. Да, науки, абсолютно. На самом деле, ну, закупки, это ведь понятно, что речь идет о больших закупках, да, там, uh -huh. военные, военные предметы, но на самом деле организация процессов, нам сейчас помогает еще одна очень крупная аудиторская компания, и мы полностью меняем все вообще процессы закупок в Министерстве обороны. Вот полный. Если до данный момент мы внедрили вот электронные закупки, то сейчас это только часть. Поясни, oh, пожалуйста, еще такие электронные. Смотрите, закупки. электронные закупки, я расскажу простым языком. Это вот как электронный аукцион в интернете. Но только когда люди соревнуются, они не идут не на повышение цены, а на понижение. То есть участвует кто угодно может поучаствовать. Естественно, там надо документы предоставить и так далее. И дальше идет на понижение автоматически. Люди не знают, кто другие участники. Это все происходит в конфиденциальном режиме, в защищенном и так далее. И абсолютно открытом. Эта платформа не она, коррупцию. Она абсолютно, да. То есть вариантов коррупционных вот, по определению победителей нет вообще. То есть это технически невозможно. Но закупки это не только проведение процедуры торгов, это еще и подготовка, и так -то, все остальные, вот, планирования да. и так далее. Вот это все мы сейчас переделываем. То есть с начала следующего года у нас будет полностью все новая процедура по закупкам. То, -то вы переписываете бизнес-процессы, да. министерстве, как да. в да. бизнесе. Да. да. Ну не не так там масса нюансов, но mm -hmm. да, мы переписываем бизнес-процессы совершенно верно. Но сейчас происходит абсолютно еще новое новое, новое направление, вообще новая как бы целая как бы стадия. Мы переходим на если раньше мы занимались конкретными проектами, пилотами, экспериментами и так далее, то сейчас мы переходим на уровень вообще изменений системных по целой функции. Например, мы сейчас полностью планируем изменения всей армейской логистики вообще всей. Логистика на самом деле по НАТОвским стандартам, а мы ждем НАТОвские стандарты до 2020 года. Армия должна перейти на, на стандарты НАТО. И это отдельная... Такая вот. история, как с вашим заводом. Тут э, намного Альбитно. более амбициозная, на, на, на несколько порядков более амбициозная, потому что на самом деле э, просто было чтобы понимание, вот допустим, по логистике э, отчет НАТО о разнице системы логистики нашей и системы логистики НАТО занимает, это вот такая книга, 260 страниц. Это просто список несоответствий. Uh -huh. Это только по одному направлению, по логистике, хотя очень важному. Логистика отвечает за полностью вот весь, все материально-техническое снабжение. По большому счету, если так говорить, то вот логистика ⁇ это и есть материально-техническое снабжение. Это и от разработки, закупка, и дальше вся транспортировка, складирование, вот вплоть до конечного пользователя, а потом и утилизация того, что было выдано. Так вот, вот это все нужно пере переделывать на натовские стандарты. У нас есть военная доктрина, которую президент подписал 25 сентября. И там один пункт говорит, просто одна фраза, Логи... должна быть единая логистическая система по стандартам НАТО. Вот за вот этой фразой скрывается вот полностью изменение всех вот этих вещей. А для того, чтобы это сделать, мы начали с самого верха. То есть мы, конечно, работаем и снизу тоже. Вот эти наши все проекты, они тоже вот в этой логистической теме. Мы определяем новые принципы. То есть мы определяем те принципы по более современным, ну, скажем так, тех... управленческим технологиям. И там их огромное количество. Например, мы вводим фактор времени, который, то есть, допустим условно говоря, когда поступает какая-то заявка, человек должен на нее ответить в течение какого-то периода времени. Мы система логистики будет единой, она должна быть единой, потому что сейчас она разбита полностью по разным департаментам, направлениям. Это, э, тобто, есть несколько... То есть несколько между собой не связаны взагали? А, ну, во-первых, они между собой не, очень часто не связаны, э, потому что отсутствует учет. Это чисто технический момент. Но, кроме того, они очень часто принадлежат различным разным структурным подразделениям, которые между собой связаны только в самом верху. Она, логистическая система должна быть единой. Это и автоматизация, это переходные документы на электронный документооборот, оборот. Это и планирование. Огромная вообще целая часть это планирование, причем как на стратегическом уровне, оперативном, тактическом. То есть как, как вы спланируете, так у вас и все будет на самом деле. И проблемы с планированием очень часто отражаются на то, что, допустим, там нет формы, да? а ее просто забыли там, заказать или забыли подумать, что к этому времени ее надо заказать и так далее. Вот. Я знаю, что Богдан Ковалев, да. волонтер за волонтерского да. десанта, который сейчас работает в центре Сармата, он э, ездит в зону АТО и сам проверяет наявность у солдат всех этих вещей, которые э, нужны Они делают солдатам. колоссальную работу, вообще, ребята эти. То есть это вы вот. на людина ездите? Ну... ну, по идее, нет. Пока что? Но пока да, потому что для того, чтобы она не ездила, система должна работать. Вот наша задача как раз в офисе реформы разработать эту систему. И внедрить, ну, инициировать ее внедрение, и дальше отслеживать ее внедрение. Внедрять их, естественно, будут уже в непосредственно вот в структурных подразделениях. Наша задача ее а инициировать ее разработку. Причем мы это делаем как своими силами, ну имеется в виду наши вот специалисты, так и с привлечением военнослужащих очень активным, потому что ну мы не можем разработать за кого-то. То есть это должен быть процесс. Наша задача организовать этот процесс мета, и правильно структурировать мета, его. Мета, чтобы вся логистика была есть, чтобы вы знали, где это... еще яко... на каком складе и где кто еще потребует. Да, логистика должна быть эффективной. А что такое эффективная логистика? Логистика ее задача привести материалы, ресурсы, оборудование, личный состав в то место, которое необходимо для выполнения задачи. Это должно быть того, того качества, которого надо, в то время, когда надо, в том месте, когда надо. И в том количестве, в котором надо. Вот оно должно так совпасть, что вот, вот это все должно случиться. Это, соответственно, за этим стоит большая работа по планированию, по доставке, по, так сказать, по организации всех этих ресурсов, разработке. Вот это все это логистика. Казалось, она что должна быть великий... эффективной. Так, это заразумела. Выказала да. что дуже великий саботаж Был в министерстве на початку. А зараз как? Ну, он тоже есть, к сожалению. И суть... ну, вообще как... бюрократия, к сожалению, в министерствах у нас в Украине, это я даже представить себе не мог, что она будет настолько. Серьезным фактором. То есть, у нас уходит огромное количество времени на оформление разных бумаг, согласование, пересогласование и так далее. То есть, в принципе, этот процесс логичный, но он выливается в огромное количество вот этой бумажной работы. Сколько людей зараз працюю в проектном офисе? Около 30. Но еще раз говорю: мы сейчас выходим на. То есть мы сейчас будем очень сильно увеличиваться. Почему? Потому что мы выходим на. Вот занимаясь вот этими функциональными направлениями, то есть если мы до сих пор занимались несколькими, там, десяти, например, проектов, да, то сейчас это будет целое направление. Там задачі виростуть в рази на самом деле. Тобто, ви спочатку будували якийсь експеримент, пілотний проект. А потім, якщо рішення було вдалим, ви його масштабували. Звісно. А скільки проєктів таких? Ну, розкажіть про самі такі ну, ключові проекти, які зараз ви масштабуєте. Вот зараз я розкажу, дуже цікаво. є проект, який ми почали в августі цього року. Називається ЄЗдоров'я. Это проект по переводу карточек и информации о раненых военнослужащих, которые находятся в госпиталях, перевода их в электронную форму. Кажется, все просто. На самом деле, конечно, это сильно, сильно не так просто. Но важный тот момент другой. Мы это реально вот это вся, вот этот проект, он, он направлен на спасение здоровья и жизни военнослужащих. Причем это реально вот уже происходит. Каким образом? Дело в том, что когда раненые попадают в больницу Вообще, вот он, допустим, получает ранение военнослужащий, он попадает в первую очередь в так называемый мобильный военно-полевой госпиталь. На самом деле это районная больница, чаще всего в, в зоне АТО. После, от, от, после этого он переезжает в, там, допустим, в Днепропетровск или в Запорожье или в Мариуполь. После этого он, допустим, переезжает в Киев, в центральный госпиталь. Очень часто вот эта вот информация, которая вместе с ним должна, по идее, путешествовать, ну, следовать, она очень часто теряется. Или приезжает в очень усеченном виде. Мы не просто переводим их карточки в электронную форму, мы еще устанавливаем связи между э, госпиталями, чтобы они могли отправлять информацию один госпиталь до, к другому. То, то, до, того, до того, как да, mm -hmm. она уже есть, mm -hmm. э, до того, как э, еще он прибудет. Mm -hmm. В результате они могут быть готовы э, к тому, как что он приезжает и за ним подготовиться. Это И кроме того, они знают, что уже там, как его лечили, какие там были, ну, в общем там действия осуществлялись и так далее. Вот этот проект был запущен. Как волонтерский в августе, он в пилотном варианте был раз... запущен в киевском центральном клиническом военном госпитале. И сейчас еще уже раз, пошел в Мариуполь, и э, пилот идет в Запорожье. Наша задача на всех военных госпиталях и на госпиталях в зоне АТО э, его распространять в следующем то году. То будет выдаваться такая картка, как банковская, чья Нет, чи ну зайшка, нет, это, нет это, это, способ... это действительно будет карточка, но здесь вопрос даже не в самой карточке. То есть у него будет еще учет, учетная карточка в электронной системе. Угу. А, да, конечно, мы хотим действительно выдавать, и будет выдаваться пластиковая карточка. Но тут вопрос не в пластике. Вопрос в том, что у него в системе будут его все записи. И куда бы он ни попал, что бы ни произошло, любая, любой госпиталь может обратиться к этой системе и понять, получить всю полную информацию о нем. Вот этого сейчас нету. Кстати, этого нету во многих даже западных странах на самом деле. Мы когда это рассказываем, многие так слушают и говорят: "Ой, интересно, мы поедем, посмотрим обязательно", потому что это действительно очень хорошая тема. И вот эту тему э, сделали, ну вот ребята из нашего офиса, вот Михаил Лопатин, наш э, один из ведущих наших. Слушайте, таких волонтеров. Но это решение, я же можно масштабировать вообще на всю Украину, то есть все поликлиники. Мы карни, вот, да, мы месяц назад говорили с мэром Львова по этому поводу, и нам предложили, давайте мы объединим, и каким-то образом проговорим объединение не просто в Львовский военный госпиталь, а еще и каким-то образом в больниц. А, да, кстати, компания, которая разработала это программное обеспечение, на Львова, так что. А міністерство оборони зараз а, здається таким, а, знаєте, хабом а, різних інноваційних проектів. Да. Я знаю, що в Хорватії міністерство оборони стало таким фактором впливу на зміни в державі. Як ви вважаєте, у міністерства є українська у нас? зараз така у нас дуже сильна команда. зараз. А эта команда абсолютно не нетради... людей, которые мыслят нетрадиционно, вне, так сказать, рамок, они придумывают какие-то новые инновационные решения. Это люди, которым на самом деле, вот любая частная организация, бы вот такой команде, <coughs> позавидовала вот которая занимается проектами. Мы собрали и с западным образованием, и с опытом работы там, и в больших компаниях, и в консалтинговых, и в банках. То есть у нас очень такая разношерстная команда, но очень высококвалифицированная. И мы сейчас это будем только... Конечно, и вот эта команда, она э, в результате э, генерирует огромное количество очень интересных идей. Сам проектный офис – это такой эксперимент, тобто вы сейчас как ну, На самом деле лаборатория, да, но здесь надо не, надо понимать все-таки ответственность. потому що ми займаємося достатньо дуже серйозними вещами. І, е, від нас залежить те, як вообще буде дальше происходити вот реформування і яким образом, допустим, буде питание організовано, яким образом буде віщевогоснабження і так далі. Тому експерименти експериментами, но это очень ответные эксперименти. Ми ответственно підходимо к этому вопросу. Координатор волонтерського проекту Девіт Раханя а казала в литку, що будуть справи відкриті на деяких працівників Міністерства оборони. Але жодної справи Жодного ну, коррупционера. Давайте я буду отвечать за то, чем мы занимаемся. Мы занимаемся разработкой э, реформ. Да, действительно, в ходе продвижения этих реформ мы видели какие-то, или непрофессионализм, или саботаж, или даже видели какие-то коррупционные действия. Мы подавали документы, я знаю, что больше 80 э, военнослужащих было, так сказать, за, вот, с начала года уволено и около 13 ну, гражданских сотрудников Министерства обороны, в том числе по вопросам служебного несоответствия. А вопросы возбуждения уголовных дел это все-таки к правоохранительным органам. Я хочу бачите Министерство обороны в будущем. Какая количество людей там должно работать? А, все зависит. На самом деле Министерство обороны это ведь только часть вооруженных сил. Вообще вооруженные силы сейчас у нас насчитывают четверть миллиона mm -hmm. человек. Это очень большая, это одна из самых крупных в Европе. Сколько их будет, я не хочу сейчас говорить, потому что это очень зависит от того, какая у нас будет обстановка на, на фронте. Это, это напрямую зависит. Я хочу только сказать, что их однозначно должно быть столько, чтобы это была очень эффективная организация. Министерство обороны должно быть очень эффективным. И у нас есть все шансы это сделать. Там есть очень талантливые люди в самом министерстве. Есть талантливые люди, которые желают помогать министерству и вообще вооруженным силам. И у нас есть все, и мы знаем, каким образом вот этот алгоритм мы уже нашли, каким образом проводить изменения. А у нас есть советники из НАТО, у нас есть советники из стран НАТО, из партнеров, которые готовы нам передать опыт и технологии, каким образом ну, можно это сделать. Ну имеется в виду, как это у них организовано. Все это можно сделать, если как бы если это делать так, как нужно, а мы знаем уже, как нужно, то через несколько лет это будет очень эффективная организация. Я вам дуже вдячна за ту роботу, яку ви зараз робите в міністерстві. Я вважаю, що це таке волонтерство 3.0. Це була програма. План на завтра. Мріємо про майбутнє, діємо зараз. Побачимось.